27 апреля 26 года. У нас что-то невероятное творится. Ветер 27 метров в секунду. Ужас. Обещают еще град. Ну, дождь, естественно. Да, давно мы такого не видели. Вот это нам весна преподносит. Сюрпризы. Зацвел абрикос. Не знаю, останется ли что-то от абрикоса. Или нет? Наверное, нет. Пчелы не летают. Ничего не летает. Все зацветает. Крыши сносит. Деревья сносит. Уже много что поломалось. Вот, посмотрите, какая красота. Наверное, в этом году без абрикосиков. Ой, жаль. Еще что-то зацветает. По-моему, это алыча. Вся в цвету. Не знаю, ягод, короче, я ни разу не видела от этого дерева.